Привет, друзья! Я так понимаю, вы посмотрели, как я устанавливаю дверцу, и хотелось бы, конечно, если есть у кого-то критика, то есть что-то вам не понравилось, обязательно об этом скажите. Я к критике абсолютно хорошо отношусь, потому что только в спорах рождается истина. Глупо упереться рогами и доказывать свое, потому что, возможно, я в чем-то ошибаюсь. Как говорится, ошибается только тот, кто ничего не делает. Вот, поэтому вы посмотрели, как я устанавливаю дверцу, как я навешиваю кирпич без уголков металлических, потому что металл рвет печки, любой металл, который находится в печах, это все у нас расширяет и рвет наши печи, всю нашу кладку. Но бывают такие моменты, когда приходится ставить все-таки уголок, ну, допустим, перекрываем портал камина, кто-то это на шпильки ставит. Ну, лично я ставлю уголок, и я хотел бы в следующем видео поделиться с вами, как поставить уголок так, чтобы он не портил нашу конструкцию, чтобы не было трещин. Кто видел до того мои видео, опыт мой, так сказать. В общем, смотрите, подписывайтесь на телеканал. Кто не подписан, ищите, это все в интернете уже есть. Я буду еще присылать некие моменты по печам, ошибки свои, как я их исправил. В общем, подписывайтесь, чтобы не пропустить видео. Я хотел бы еще обратиться к опытным печникам. Если у кого-то есть какие-то свои секреты, тоже скидывайте. Давайте будем делиться, чтобы не совершать глупостей и ошибок, а потом их же исправлять. В общем, что касаемо уголка, то есть я показывал вам до этого, как я без уголка обходился, зарезал клином кирпич. В общем, ну, посмотрите там видео, если кто не видел. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. И значит, сейчас данное видео я хотел бы снять вам, как установить уголок, для того, чтобы он не порвал нашу печь. Уже испробовал, все работает 100%. Смотрите. Итак, по поводу уголка. Кирпич мы кладем не по уровню, что с одной стороны антиуклон, и в другую сторону. Для чего это делается? То есть, когда уголок имеет линейное расширение при нагреве, то есть он нагревается и начинает расширяться. Если у нас будет антиуклон, ну, допустим, если правильный уклон, тогда у нас получается, он не тревожит кирпичину нижнюю, соответственно, и верхняя зажимается. То есть, когда мы имеем наоборот, то есть была такая проблема, он начинает толкать его, и, соответственно, трещина прям по периметру барбекю, всю барбекю прям аж поднимает. Вот это первый момент. Значит, второй момент. Ставим уголок. Все. Выдержали уклоны. То есть мы кирпичики не по уровню, повторюсь. Прокладываем вату сюда, чтобы у нас в вату в эту не попадал раствор. Когда у нас будет зажат уголок раствором, там, кирпичом, еще что-то, то есть, соответственно, уголок его будет толкать. Он должен быть в свободном плавании, так сказать. Он при нагревании, когда будет расширяться, чтобы не тревожил нашу кладку. С лицевой кладкой то же самое получается. Абсолютно то же самое. То есть он, когда свободно двигается, в принципе, никаких трещин у меня больше не было. Ну, в общем, такая проблема была. Ну, я избегаю ее таким образом.